Привет, друзья! В сегодняшнем видео я хочу предложить вам вместе со мной сделать вот такую декоративную свечу в виде стаканчика мартини. Для работы нам понадобится, правильно, стеклянная посуда. Вы можете взять любой другой стакан, который у вас есть, и мы с вами начнем работать. Я буду пользоваться фитилем размера 2,5-3 мм. Также нам понадобится металлический кувшин. Мы с вами будем сегодня использовать гелевый воск, а мы помним, что гелевый воск требует прямого источника тепла для растопки. Водяная баня не подойдет. Конечно же, термометр для измерения температуры воска, ну и пипетка для того, чтобы можно было в достаточном количестве добавить ароматическое масло. Итак, первое, с чего мы начинаем, это, конечно же, с закрепления фитиля. Напоминаю, что фитиль – это центр нашей свечи, сердце нашей свечи, поэтому нам надо постараться закрепить его посередине контейнера, чтобы свеча у нас равномерно горела и воск равномерно плавился. Верх фитиля я немножечко закручу, и в принципе это всего лишь для декора, а также для того, чтобы он оставался чистым, когда мы будем выполнять следующие действия. Итак, берем бокал и при помощи клея мы обрабатываем вершок бокала для того, чтобы после опустить этот верх бокала в сахар. Итак, кисточкой мы аккуратно намажем верх бокала, и затем я буду использовать окрашенный сахар. Вы можете использовать соль, что вам понравится больше, для того, чтобы сделать, в принципе, мы делаем декор нашему стакану. Многие, я знаю, употребляют при этом также расплавленный воск, то есть окунают верх бокала в расплавленный воск, а затем в соль или в сахар, или же в воск, который предварительно натирают на терке. Я противник того, чтобы верх бокала был у нас в воске. Я не хотела бы чрезмерного воспламенения. Но это всего лишь моя идея, а вы, друзья, можете делать так, как вам больше нравится. Но, однако же, я предпочитаю все же делать это при помощи клея. Вы же можете также взять сахар или соль, но гранулированную соль, чтобы она кристаллическая соль, она будет красиво выглядеть на верхушке вашего бокала. Следующее действие, которое мы будем выполнять, это, в принципе, не обязательное действие для того, чтобы сделать эту свечу, однако же я буду пользоваться небольшими такими декоративными камешками, слегка присыплю низ свечи только для того, чтобы визуально спрятать основание фитиля. Итак, друзья, мы приступаем к тому, что нам нужно подготовить гелевый воск к растопке. Мы помещаем мелкими кусочками разрезанный или разорванный вручную гелевый воск в металлический кувшин. Учитывая, что у нас сейчас большой красивый такой кусок гелевого воска, нам необходимо будет вырезать, я это делаю при помощи ножниц, вы можете это делать при помощи ножа, как вам удобно. Главное, чтобы у нас получились небольшие кусочки льда, как бы кубики льда. Они нам понадобятся в конце уже нашей работы для того, чтобы украсить свечу. Итак, вот как вы видите, я подготовила несколько таких кубиков льда, а остальной воск я отправляю на растопку. И, как я говорила в начале видео, гелевый воск растапливается не на водяной бане, этому воску нужен прямой источник тепла, а поэтому не забывайте следить за воском и не оставляйте его долго без присмотра, так как плавится он очень быстро. Пока воск растапливается, я приготовила несколько ягодок, также уже сделанных из гелевого воска, и на бамбуковую шпажку их просто нанизываю. Это будет у меня декор в конце уже моей работы.
Ну а пока мы отложим эту шпажку в сторону и проверим воск, который, я думаю, уже расплавился. Помним, друзья, что температура плавления гелевого воска не должна превышать около 110 градусов Цельсия. Главное, чтобы он у вас не очень сильно расплавился. Итак, сейчас я перелью расплавленный воск в стаканчик. Во-первых, для того, чтобы стакан принял на себя большую часть тепла, и воск, с которым я буду работать, быстрее остывал, а также для того, чтобы сделать правильную цветовую гамму нашей свечи. Но для начала мы добавим ароматическое масло. У меня, к сожалению, не было ароматического масла с запахом мартини, а была пина-колада. Поэтому закроем глаза на то, что я сейчас делаю, и наша мартини будет запахом пина-колады. Но это все равно будет приятный запах. Итак, когда вы добавляете ароматическое масло, старайтесь не очень сильно и долго мешать воск, чтобы избежать пузырчатости. Теперь мы с вами постараемся окрасить наш воск в нежно-зеленый цвет. Поэтому мы не будем добавлять целую каплю красителя, а возьмем совсем чуть-чуть, буквально на кончик тоненькой палочки красителя, и добавим его в гелевый воск. Также слегка помешаем для того, чтобы полностью ароматическое масло растворилось и краситель также растворился и придал свече красивый цвет, который мы хотим. А затем, как я вам говорила, для того, чтобы избежать пузырчатости, тоненькой струечкой, не спеша, аккуратно мы нальем этот воск в наш бокал. Вот вы видите сейчас, как я это делаю. Главное, друзья, не спешите. Но это процесс творческий, и работа с любым воском также может иметь какие-то изъяны. Если вдруг пузырики будут возникать, сейчас вы увидите, у меня он тоже будет, вы можете тоненькой палочкой просто их проткнуть. И все. И это будет достаточно для того, чтобы верх свечи был красивый. Теперь мы вспомним о тех кубиках, которые у нас есть нарезаны. Нам нужно будет их опустить в гелевый воск. Но, друзья, вы не опускаете их сразу, пока гелевый воск горячий, а опускаете уже, когда гелевый воск достаточно остыл, но не застыл. Как быстро проверить, правильная ли температура? Берете просто один маленький кубик и опускаете. Если он быстро погружается в гелевый воск и тут же начинает таять, значит воск еще недостаточно остыл. Наблюдайте за воском, он достаточно быстро стынет, и когда вы увидите, вот как сейчас у меня происходит процесс, вы видите, что я ложу кубики гелевого воска, а они не полностью погружаются, они как бы остаются на поверхности, значит температура основной свечи, основного гелевого воска у нас достаточно нормальная. И мы можем уже как бы декорировать верх свечи вот этими кубиками льда, как бы кубиками льда, сделанными из гелевого воска. Вот сейчас еще один момент, который я хотела бы вам показать. Когда у нас стакан оставался пустым и гелевый воск остывал, во-первых, это прекрасный момент, где я могу показать, как чистится посуда при употреблении гелевого воска. Довольно легко, потому я люблю с ним работать. А во-вторых, такими остатками гелевого воска, если вы порвете их как бы на маленькие кубики, на маленькие кусочки, вы получите, ну, как бы ледяную пенку, ну или ледяную стружку, если это можно так сказать. И все, вуаля, наша свеча готова. Итак, друзья, я рада была с вами встретиться. Следующий выпуск у нас будет в следующую субботу, и я подготовила для вас видео, в котором я покажу, как при помощи гелевого воска делать формовую свечу, какой нужен воск и какие особенности работы с ним. Не забывайте, подписывайтесь на канал. Увидимся в следующую субботу. До встречи, друзья!